Спелым колосом нива волнистая праздник жатвы встречает в полях. И на гумнах стога золотистые земледельцы в сердца веселят. Наклоняя кусты отягченные, аромат разливают сады. Восковые, румяные, желтые для садовника зреют плоды. Глупый заинька бегает, кружится под охраной зайчихи в кустах. Журавленок несмысленный учится над землей летать в небесах. Все, рожденное Богом творение, на земле, под землей, у воды, все имеет свое назначение, принося в свое время плоды. Приближается праздник торжественный, собирание нетленных плодов. Праздник жатвы на ниве божественной, Божий праздник во веки веков. Посмотри, как лопатой тщательно очищает Спаситель гумно, чтоб собрать в небесах окончательно драгоценное Божье зерно. Долго вместе росли неразлучными, на соломке мякина, зерно, но страданиями горькими, жгучими разделило их Божье гумно. Дети Божьи, пора долгожданная приближается быстро для нас. Только с Богом для всех ли желанная будет встреча в решительный час? Как ты прожил, в нужде или блистательно, в наш лукавый обманчивый век? Перед Богом твоим обязательно дашь ответ ты за все, человек. Непотребство, бесчинство и ереси, лицемерие и пламя вражды, гнев и ненависть, ссора по зависти – это горькие плоти плоды. Пламя вечное, муки кромешные, боль, страдания и скрежет зубов, тьма проклятия и боль безутешная – вот где место для этих плодов. Плод же духа – дела милосердия, радость, вера, любовь, Божий страх, в добром деле к служению усердия, кротость, мир и согласие в делах. Если эти дары драгоценные ты с любовью блюдешь для Творца, Царство Божье, награды нетленные ожидают тебя у Отца. Да возносятся Господу вечному ароматы от наших плодов, и да будет Ему бесконечному честь и слава во веки веков. Аминь.